Костер горит, метая искры, то ввысь, а то по сторонам. Весь лист я ручкою измызгал, явить пытаясь что-то вам. О, моя милая девчонка, сидит кто молча в стороне. Хотела спеть мне звонко-звонко вам в полуночной тишине, но вы хотели слушать пение тиши, не шумного меня, а с моего благословения земную музыку огня. Прижал я вас к груди устами, я ваши целовал уста. Костер горел, вздымалось пламя, а я читал вам стих с листа.